случае, если вы любите, не воспитываете. Я еще раз расскажу историю. У нас с Машей недавно был такой опыт. Маша начала ковыряться в носу пальцем. Ну, это мой ребенок, ей 1,5 года. Начала ковыряться пальцем. И в этот момент я сказал тем моим близким, которые находились рядом, я сказал, а вот сейчас просто давайте не будем обращать внимания. И после этого все отвернулись и сделали вид, как будто никто не смотрит. И в дальнейшем просто перестали обращать на это внимание. И она перестала ковыряться в носу. А вот если бы мы говорили, там, не ковыряйся в носу, не ковыряйся, то она бы определенно начала бы ковыряться в носу. Это так устроен мир, он устроен по принципу протеста и свободы. Таким образом, в случае, если вы ребенка воспитываете, говорите, не делай этого, то он будет обязательно это делать. У меня было так с сыном. Когда сын был маленький, он увлекся компьютерными играми и проводил в этих компьютерных играх очень долгое количество времени. Воевали с ним все. Я по незнанию воевал, моя бывшая знакомая воевала с ним, и ее мама воевала с ним и так далее. И ничего не происходило, он как назло пытался по ночам встать играть, думал только об этом и ничего не происходило. До какого-то момента. Потом все махнули рукой, он доиграл до конца недели или до конца месяца, и после этого убрал это все и перестал играть. Почему? Надоело. Почему? Потому что неудовлетворенность заставляет человека хотеть это вновь и вновь, удовлетворение чем-то заставляет человека убрать это из своей жизни. Понятно? Почему человек пьющий не может бросить пить? Потому что он не может напиться настолько, чтобы получить удовлетворение. Поэтому человек, который не может напиться для того, чтобы получить удовлетворение, он не может прийти к тому, чтобы не пить. Потому что если человек получает удовольствие, но не получает удовлетворения, то он будет вновь хотеть, иметь желание получать удовольствие. А если человек получил удовлетворение, то второй раз получать удовольствие он уже не захочет. Почему? Удовлетворен. Это в нашей жизни так, с курением происходит. То есть, почему человек курит? Каждый раз, когда он курит, он не может получить удовлетворение. Но получить микроудовольствие может. Таким образом, каждый подход к курению позволяет человеку получить удовольствие, но не получает получить удовлетворение. Я могу вам дать совет. Когда вы курите, после того, когда вы покурили, говорите, я полностью удовлетворена или полностью удовлетворен. И после этого попытайтесь найти 3 плохих ощущения, которые у вас возникают после того, когда вы покурили. Серьезно. Сделайте так. После того, когда вы покурили, скажите, я полностью удовлетворена. И после этого на протяжении 1, 2 или 3 секунд или 10 секунд попытайтесь найти 3 элемента, которые вас полностью разочаровали от того, что вы покурили. То есть пахнет от рук, пахнет изо рта и, в общем-то, не очень приятное состояние. Такое есть? Такое бывает вообще, нет? Если у вас это есть, то, скорее всего, вы со временем бросите курить. Почему? Наше сознание, оно обучаемо. Поэтому каждый раз, когда человек начинает курить, и после того, когда он покурил, говорит, я удовлетворен, и находит 3 элемента, которые ему не нравятся в этом случае обучается сознание, и после этого вы курить не захочете. В какой-то день вы проснетесь, и вам будет неприятно курить, и не будет совершенно хотеться. Представляете, да? Наша психика устроена банально, очень рекомендую использовать мои советы, которые я сейчас даю. Очень хорошо все работает.